Уважаемые граждане России, дорогие друзья, 2021 год заканчивается. Встречаю ровно год назад, как и люди во всем мире, мы мечтали, думали о переменах, звонках, и никто не мог представить, какими сложностями... Простите, это не мой текст. Дорогие друзья, давайте мы с вами отрешимся от проблем, цен, переживаний, пандемии и QR-кодов. Потому что это все в нашей жизни фон. Это фон в нашей жизни для того, чтобы мы, как люди, как семьи, как дети, отцы, коллеги и друзья могли создавать то, чего не было раньше. Новых людей, улыбки, события и воспоминания, которые не делают нашу жизнь бесполезной или бесценной. Наоборот, да? Простите. Я хочу шутить, но не знаю, насколько глупо и нелепо это смотрится. Весь этот год, как я писал на стене в моей соцсети, в моей страничке соцсети ВКонтакте, я целый год поясничал, улыбался, шутил, обнимался, старался взаимодействовать с людьми так, чтобы влиять на них, чтобы все было по-настоящему. И когда вы заходите в мои альбомы, вы видите много-много улыбающихся людей. И вот мне как раз и хочется пожелать вам формирования в себе и в людях вокруг того самого настроения, тех самых ощущений, которые вызывают улыбку здесь и сейчас и радость. Прямо от того, что происходит. Не от того, что будет когда-то в будущем. Поэтому в новом, наступающем 2022 году я желаю вам, вы знаете, я вам желаю вот этих вот тысяч минут, секунд, 5-секундных моментов, неважно, вот этих моментов, когда ваша душа будет открыта для радости, когда она в нее будет входить и выходить назад, одаривая тех, кто рядом с вами. Каждый раз я вспоминаю вот эту известную психологическую уловку «рядом» не значит «вместе», и переначиваю ее на свой лад, говоря, что я хочу, чтобы вы были вместе с любимыми людьми, даже если вы не рядом. А если рядом, то это замечательно, тем более. Мне хочется, чтобы вы обнимали друг друга, чтобы вы чувствовали прикосновение кожи к коже, чтобы в какой-то момент вы понимали, что вы смотрите в одну сторону, чтобы вы ощущали, что, идя по дороге жизни, вот те люди, которые идут рядом с вами, они не просто идут рядом с вами, а они идут вместе с вами. Ну и, конечно, здоровья я вам желаю. Здоровья, времени и ощущения, еще раз, того, что вы вместе. В новом году будут новые яркие события, снимки, и будут события тихие, но от этого не менее радостные.
С вами ваш фотограф Иван Храпенков. Счастливого нового 2022 года.